впечатление ваша вчиняется очень такие впечатления. Хорошо, что победили. В такой тяжелой игре. Ну и сделали подарок главным идеальном. Если вы знаете, у меня сегодня не рождения. игра получилась очень тяжелая. Мы, конечно, на это рассчитывали. Сумма не просто соперник. Мы просматривали очень много их игр. Ребята техничные, хорошие, любят играть в аминационный футбол, так что мы поэтому построили игру от контратаки, быстрое подключение флангов, что нам удалось один раз. Хотя на этом мы думали не один Ну, один раз получилось, и получилось. Виталий Юрьевич, можете вы прокомментировать эпизод на 80-й минуте? Картинное падение вратаря на колени. Это попытка создать шоу, неуважение к сопернику, пижонство. Мне это тоже не нравится, если честно. Это Кучинский Максим, да? Мы его взяли только полтора, наверное, знаете. Может, ему это позволяли, но мы ему это будем запрещать. И будем вырубать его на корню. Это не украшает ни футбол, и ни его, и вообще это не спортивно, мне кажется. Спасибо. Скажите, сколько в вашей команде играет местных футболистов? И мне говорили тренеры нашей команды, что не нашей команды, не в Кавказу, а в Детячий, что вы оцендарно взяли команду трех или четырех человек из четвертого области да, это правда. И сколько у вас э, загалом грає людей своїх? Ну, mm з -hmm. області. Про це тільки приблизно. Чоловік восьм. Це якщо брати загалом, да, З за 20 чоловік, Да. Ну як вважаєте, це нормально чи мало? Ну как, поймите, что у нас, наверное, вы смотрите много интервью у нас, у наших президенты, То есть у нас видеополитика политика такая, что больше своих футболистов надо большую. Понятно, вот, ну, их немного хороших футболистов. Но мы находим таких самородков. Вот сегодня у нас играл один Рома Он вот сама прошел. пришел. Задача у вас... Тот же Сафронов вышел на замену, тоже с ну, да. Задача у Задача вас выше, Лига? Да. А команда готова уже там бороться? И сыгрываться в другом так? Как я могу ответить на этот вопрос? На сегодняшний день вы сами видите, да, что в первой лиге очень много команд, которые практически все одного уровня. Здесь нельзя сказать, что там кто-то сильнее, кто-то слабее. Поэтому даже Александрия доказала, что она играла в том году в первой лиге. Сегодня она играет в премьер лиге и неплохо. Так что здесь все зависит от ребят, от их желания. Повышение мастерства и... Нет, я не, наверное, в первую очередь. Все-таки, там 4 детских команды, Ю там 19, 6, есть. Ну, это уже у никого. Ну, я все. Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо, хорошо, прекрасно. Спасибо, спасибо. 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 спасибо.